Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас, мои дорогие зрители, гости, подписчики. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Кто не может вас забыть? Если тема интересна, присоединяйтесь, посмотрите на песочек и загадайте на себя. Так и спросите, кто не может меня забыть? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Пусть высшие силы водят моими руками, пусть откроют нам то, о чем мы желаем знать. Так, девчонки, а чей-то мозг вы взорвали. И вынесли, и взорвали, и что только не сделали. Здесь какой-то мужчина до сих пор отойти не может от какой-то страсти с вами. Здесь с кем-то была страсть, может быть, это было там и 5, и 10 лет назад. Но он все время вспоминает вот этот фонтан страсти, который между вами был. Вы таким счастливым его сделали. Такую он не, как правильно сказать, да, такое он испытал, как блаженство, понимаете, когда был с вами. Вот, возможно, вы не вместе, возможно, он уже много женщин в своей постели повидал, но то, что происходило между вами, вот это соединение не только тел, но и душ, он не испытывал ни с одной другой женщиной. И этот мужчина мечтает опять с вами испытать то же самое. Возможно, время прошло, и сейчас вы замужняя дама. И в принципе, да, это невозможно. Но он постоянно об этом думает, постоянно об этом вспоминает. Может быть, вас разделяют сейчас километры. А может быть, мужчина, который о вас мечтает сейчас не в самой лучшей форме. Да, у кого-то прям отыграется, что мужчина спивается, скатывается просто в пропасть какую-то. Но, девчонки, вы такой яркий след оставили в его жизни. Самое светлое, самое прекрасное, что он, в принципе, испытывал, да, и что у него было. А девчонки, он еще кому-то рассказывал. И рассказывал так, что прям слезы из глаз текли, понимаете, о том, что было между вами, и о том, как он это все потерял. Кстати, этот мужчина мог достаточно плохо с вами поступить. Здесь может все что угодно. Я не могу четко описать вам этого человека. Я лишь могу рассказать про его эмоции. Может быть, это был какой-то ваш бывший муж, в принципе, мужчина, с кем был роман, да. Может, это было какое-то разовое, да, событие, но настолько вот его это зацепило, поразило, что, девчонки, он этим живет, да. Это все равно, что поддерживает его на плаву. И он постоянно думает, мечтает, как вот я поправлюсь, например, да, там буду опять красивым, там стройным, незабуханным, либо я ее найду, я там к ней приеду и буду ее добиваться, расскажу все то, что чувствую, все то, что у меня в сердце, в душе к ней. Вот такая ситуация, девочки. Да, грустно. Так, еще. Есть человек, с кем вы общались по какому-то деловому вопросу. Какие-то, может быть, вас связывали дела. Может быть, он для вас что-то делал, либо вы для него что-то делали. Может быть, это по работе было связано. Вы с этим человеком пообщались, и уже прошло какое-то время. Может быть, это был какой-то доктор. Может быть, это был, я не знаю, там, преподаватель ребенка в школе. Может быть, это был какой-то сотрудник банка, да, то есть кто угодно мог быть, да, мужчина такой, с кем сейчас общения нет, но общение было какое-то разовое, либо там 2-3 раза, да, вы встретились, пообщались. Вы неизгладимое впечатление произвели на этого человека своей какой-то отчужденностью и в то же время добротой. У вас как будто бы вот какая-то прям сама ласка, да, вот из вашего рта льется, да, вот вы так говорите, как будто бы, не знаю, там, песню поете, да. Человек был поражен тем, какая вы
милая, очаровательная, замечательная женщина. Очень сильно вы ему запали в душу. Не исключено, что этот человек ищет с вами возможности опять пообщаться. И опять же таки не исключено, что он эту возможность найдет. Очень сильно вы понравились. Вы на этого человека 100% внимания не обратили. Просто знаете как, по ходу ситуации, да, нужно пообщаться, пообщалась. Какое-то дело он мне сделал, либо я ему, да, в обычном режиме. Вы на него вообще внимания не обратили. У вас может быть и разговор-то особо, такой, знаете, может быть, несколько предложений был. Но мужчинка остался под впечатлением. И впечатление это очень-очень положительное. Скорее всего, наводит о вас справки, пытается придумать, да, как бы с вами выйти на разговор. Либо как бы к вам так подкатить, да, чтобы не сильно в наглую, но ищет. Мужчина работает над ситуацией, он ищет варианты, он их найдет. Так, еще девочки, тут вас еще забыть не может какая-то женщина. Это может быть какая-то ваша подруга, может быть, мы вместе работали. Вы для этой женщины как какой-то идеал, гуру, наставница, мудрая, прекрасная, всезнающая. Какая-то, вот знаете, вот у нее о вас, прям такой шлейф за вами, да, из положительных мыслей, чувств и эмоций идет. Вы сейчас тоже с ней не общаетесь, возможно, уже давно не общаетесь, возможно, вам связи, там ваши контакты потеряны. Она о вас постоянно думает. Может быть, вы учились вместе, помогали ей с уроками, либо вы ей в чем-то другом помогали, подсказывали. Но это вы ее знаете, точно знаете. У нее сейчас 2 деток есть, и она где-то живет в каком-то небольшом городке. Может быть, даже в другой стране, но какой-то городок совсем маленький такой, на деревушку похожий. Вот, она о вас думает. Хотела бы с вами опять общаться. Знаете, прям как необходимость, да. Может быть, у нее даже какие-то проблемы в жизни, и она хотела бы пообщаться, посоветоваться, да, получить ваш совет, либо узнать, как вы видите эту ситуацию. Вообще как-то переживает даже за вас, как ваша жизнь, судьба сложилась, очень интересуется. Вы друг друга найти не можете по той причине, что либо она не помнит вашей фамилии точно, либо тут больше похоже, как утерянные какие-то данные, информация. Может быть, она ищет, да, но ищет не совсем там. Может быть, она ищет вас на одних пабликах, а вы, например, в других пабликах имеете аккаунты. Может быть, вы сейчас не под девичьей фамилией, да, а уже, там, например, мужа фамилию взяли. То есть что-то тут не клеится. Не может она вас найти, но ищет, потому что хотела бы что-то о себе рассказать, о вас обязательно узнать. Такая хорошая женщина. Может быть, она не совсем была путевой в молодые годы, но сейчас она такая подобрела, поумнела, успокоилась, вся такая семейная стала. В общем, хотела бы с вами пообщаться, поговорить. Так, еще, девчонки. Здесь вы на кого-то произвели впечатление вот из начальства, да, вот какое-то руководство, начальство. Может быть, человек с вами говорил, а может быть, в принципе, о вас там слышал, либо знает. Какие-то ваши результаты, какие-то ваши достижения. То есть человек хотел бы вас либо лично поблагодарить, либо выписать вам какую-то дополнительную премию, какое-то поощрение вам дать. То есть человеку понравилось ваш энтузиазм, например, да, либо ваш подход к делу, к работе. Возможно, даже был какой-то разговор, что человек вас в пример ставил, говорил: посмотрите, да, на эту сотрудницу, она же просто гениальна, да, вот человек, видно, и любит, и знает свое дело. То есть вот такое было. Значит, девочки, премию вы свою получите, надбавку вы свою получите. И не исключено, да, не исключено, что со временем вам даже будут делать предложение на повышение. То есть как-то развиваться, может быть, даже какое-то обучение вам будут предлагать. Ни в коем случае не отказывайтесь. Знайте, что там где-то высоко-высоко самые высокие начальники высокого мнения о вас. Если вы работаете в маленьком коллективе, либо работаете сами на себя, то здесь либо на какого-то конкурента свое впечатление произвели. Но тут немножко неприятно, потому что человек решил вместо того, чтобы там конкурировать, да, что-то новое придумывать в противовес вашему, человек просто будет копировать. Просто вот все, что вы делаете, вслепую, в тупую, не знаю, как это правильно сказать, человек будет полностью дублировать вашу работу, полностью от и до, не меняя как бы вообще ничего. Значит,
Ну, я не знаю, насколько это вас утешит, но скажу так, что для человека это, ну, вы прям образец для подражания, понимаете, и восхищается, преклоняется, хотел бы добиться таких же результатов, как и вы, поэтому все это делает. Вам, я думаю, будет неприятно, потому что неприятно, когда берут без спроса, неприятно, когда люди, например, плохо разбираясь в своем вопросе, начинают вот это слепое подражание, еще больше вот может расстроить то, что эти люди вообще некомпетентны. Я вас прекрасно понимаю, потому что не раз сталкивалась, когда люди даже вот мою, да, работу, не понимая, с чем они работают, не понимая, что они делают, просто в тупую повторяют. Да. Есть вот до сих пор одна женщина, которая почему-то считает, что магия песка – это именно какой-то процесс. Я ей, конечно, писала, что это название моего канала, но, видно, не совсем. Там все хорошо, не понимает. Вот и вы можете столкнуться с такой ситуацией. Понятно, что с одной стороны человек, ну вы образец, да, образец для подражания, восхищения и прочее. Но вам может быть немножечко неприятно. Вот, если вы работаете в маленьком коллективе, то ваш начальник, он вами восхищается, нравится, но он не спешит с какими-то словами поощрения, потому что, ну что говорить, завидуют вам, что вы такая вот проворная, что вы такая, в руках у вас все спорится, горит. Вы, девчоночки, смотрите, он очень боится, что вы ему конкуренткой станете, что вы сейчас туда-сюда и свое дело организуете и будете работать в этом направлении. Но он правильно боится. А почему нет? Если вы выросли из той должности, либо с того места, где вы находитесь, если у вас прекрасный потенциал, почему бы не применить свои знания, свои умения, коих у вас тут огромное количество? Не зря же так люди вами восхищаются, не зря же так люди вот перед вами преклоняются именно в том, чем вы занимаетесь, что вы делаете. Так, еще, девочки, тут немножко тоже какая-то не очень четкая, понятная ситуация, связана, может быть, с какими-то соседями. Соседи, либо, может быть, даже какие-то родственники. Там есть мужчина, в вас глубоко и тайно влюбленный. Он женат 100%. На этого мужчину вы никогда внимания не обратите. А может быть, у кого-то отыграется и наоборот, что у вас с этим мужчиной когда-то что-то было. Вот. А теперь вы уже вроде как друзья, да, в принципе, вы с друг другом не говорите на такие интимные темы, но мужчина уже так порядком очень много лет о вас все думает, все мечтает, все представляет. И знаете, что делает? Он своей жене вас в пример ставит. Понимаете? Желая при этом, чтобы вы превратились в его жену. Вот как-то так. Значит, там женщина на вас зуб точит, думает, что вы какая-то разлучница, что вы там мужику ее голову заморочили. Хотя, ну, это не так. Да? Вот тут любовь какая-то идет односторонняя. Может быть, у вас, если был какой-то роман, какие-то, ну, теплые чувства остались, но не так, что прям вы там за ним бегали. Нет. Значит, девочки, любил, любит, и никуда это чувство не денется. Если будет возможность, то он вам всегда намекнет о своих чувствах. А так он постоянно с вашим образом в сердце и в голове живет. Вот так вот. Мои дорогие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.